Все важные фразы должны быть тихими. Все фото с родными всегда нерезкие. Все странные люди всегда великие. А причины для счастья всегда невеские. Самое честное слышишь на кухне ночью. Ведь если о чувствах, то не по телефону. А если уж плакать, так выть по-волчьи, чтоб тоскливым эхом на пол района. Любимые песни все хриплым голосом. Все стихи любимые, неизвестные. Все наглые люди всегда ничтожество. А все близкие люди всегда неместные. Все важные встречи всегда случайные. Самые верные подданные предатели. Веселые клоуны все печальные. А упрямые скептики все мечтатели. Если дом уютный, не замок, точно. А квартирка старенькая в Одессе. Если с кем связаться навеки, прочно. Пусть сейчас не так все, но ты надейся. Да, сейчас иначе, но верь, мы сбудемся. Если уж менять так всю жизнь по-новому, то, что самое важное, не забудется, а гениальные мысли всегда бредовые. Кто ненужных вычеркнул, те свободные. Нужно отпускать, с кем вы слишком разные. Ведь если настроение не новогоднее, значит, точно не с теми празднуешь.